Прежде чем приступить к еженедельному дебошу, я предложил нашей ассистентке по продажам Даниэле Харрисон 10 тысяч долларов, если она побреется на лысо! Да! Вы этого хотите? Вы этого хотите? Снимай с нее скальп! Снимай! Снимать скальп! Кстати, парни, Даниэла обещала потратить этих 10 тысяч долларов на увеличение груди. У нее сейчас 3-й, а она, мать ее, хочет себе 5-й! Ну что, правда у нас охрененная компания? А? Правда же у нас лучшая компания в мире!